подготовки. Аккуратно, аккуратно. Почти добрался. Проклятие! Я почти взял сокровище! Настоящее сокровище — это время, проведенное вместе. Ведьма с бородой ловит говорящую свинью. Все точно, как в моем гороскопе. А в моем там что? А ты кто, близнецы? Вы помните? Еще бы, конечно. Давай, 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 давай! И еще один гидрант сломался. Просто какая-то загадка. Предлагаю снять форму и побегать по кругу. Опять читаешь мои мысли? Ради того, чтобы сохранить эту тайну, мы тренировались всю жизнь. Вы готовы? Будь радость преступлением, ты бы сидел в тюряге. Давайте поймаем их! Мы раскладываем койки! А я взял с собой книжку со страшилками на ночь. А я буду плести браслетики дружбы!